Вот такое напряжение, вот я подключил тестовое. Напряжение, короче, у нас играет. И вот выработка в ваттах. Только что было 50 даже ватт. Он пошел подниматься. 25, 35. Ну, напряжение смотрю. 50 вольт даже, нихуя себе. Что-то. Где-то уже. Все, мигает, чтобы где-то не сгорел. 80 вольт, нихуя себе. Даже напряжение идет. Неплохо так скакануло напряжение, аж инвертор защиту ушел. Буду подключать на тот инвертор, потому что вижу, этот сгорит нафиг инвертор, не выдержит напряжение сильно большое. Это порыв ветра пошел. Такое напряжение бешеное скакануло. Надо выключать. Напряжение сильно большое. Там на ураган на улице. Что холостую, это что или тестер пиздит, блядь, или в натуре проведу, выйду на улицу, посмотреть такие обороты, блядь, что 70-80 вольт выходит. Не, получается, уже ветер начал подниматься, порывы ветра идут. О, пошел поток. Но это холостую, без нагрузки. О, пошел ветер, походу, он те обороты, нифига себе, о, красавец. Так, все четко. Вот это четко понимаю, надо еще одну растяжку кидать. Классно. Ну это холостую, это получается без нагрузку кину полностью, что инвертор в защиту уходит. Красиво обороты набирает. Вообще бомба. То есть, короче, только начал поддувать чуть-чуть ветерок. А то ветра не было совсем, вообще, от слова вообще. Посмотрим, может. О, пошел поток. Там 90-80 вольт. О, класс.